Моє вітання, шановні українці. Сьогодні поговоримо з вами про матеріали для приклейки паркету будь-якого типу, будь-яких розмірів до всіх існуючих основ у будівництві. Сьогодні ми поговоримо з вами про два паркетні клея від торговельної марки Mopay. це Ultrabond P9092K та Ultrabond s 9551 k К. Одразу перейдемо до суті. Ультрабонд Еко П909 2К це двокомпонентний поліуретановий еластичний паркетний клей з адгезією 2,5 ньютони. Що це нам дає? Це дає нам змогу приклеїти будь-яку деревину будь-яких розмірів на всі існуючі основи у будівництві, такі як цементні стяжки, ангідрідні стяжки, готові дерев'яні покриття, каміння, кераміка, плитка і так далі. і тому подібне. Пішохідні нагрузки на паркет 24 години, можливість. шлифовки паркету через три добы поделись своими мыслями своими выводами по отношению к креям, которыми ты работал и укладывал в этом помещении паркет mm -hmm. ну давай начнем с двухкомпонентного э, uh, ультрабонт ультрабон да? когда п p909 909 на который ты клеил фанеру осадочек клей можно как бы разделить и на две части э, его или же замешать полностью порцию mm -hmm. на ну на ведре сколько там по моему 12 10 килограмм 10, 10 килограмм, килограмм да 10 килограмм что э, комфортно им работать написано два часа можно как бы до заветривания mm -hmm. до плав... живучесть клея как бы на саму как бы корректировку самих плит угу. и там 40 минут до, для приклеивания. По факту даже больше чем 40 минут. Конкретно она клей остается подвижным и такой липкий. Угу. Там, ну, комфортно работать, очень комфортно работать. Приклеивается хорошо плита. После того, как приклеили буквально, ну корректировка сто процентов, два часа вы имеете на корректировку поправить, придавить, может быть какая-то плита у вас чуть-чуть э, э, ну, неровно деформирована mm -hmm. просмотрели и ну, можете подкорректировать. Mm -hmm. Комфортно mm -hmm. очень работать, время ну, четкое, как бы для работы э, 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 лучше не как бы не знаю, не mm -hmm. придумывать, нету этого быстрого схватывания, очень которое там Написано 40 минут, ты потом не сможешь поправить, пока ты там отошел, может быть, если ты особенно работаешь сам угу. э, в помещении. Плиты у нас были подготовлены просто, и главное все подготовка. И укладка очень быстро происходит. Есть ли какой-то неприятный запах при работе с этим клеем? Не, запаха как бы специфического такого прям уж нету. Такой легкий какой-то небольшой запах есть, но он не токсичен. И после того, как в замкнутом помещении мы работали, вы же ходили на свежий воздух, да, когда ты заходишь в помещение, ты слышишь этот запах, но э, токсичности нету, что там ни головокружение после работы, ничего такого, ни тошноты, ничего нету такого. Через сколько по времени вы вышли фанеру фанеру потом? Ну, как указано, там три дня надо подождать, мы его подождали там где-то два-три дня угу. тоже. Даже может быть и четыре. И потом шлифовали. Угу, понял. Как бы фанера очень хорошо прилипла, никаких отходов даже не было. Ни одна плита не отошла от того ну, от стяжки, как бы сказать. Другий клей це Ultrabond Eco s 1 k Це однокомпонентний селановий еластичний паркетний клей з адгезією 2 ньютони. Що це нам дає? Це нам дає змогу також приклеїти будь-яку деревину на будь-яких розмірів на всі існуючі основи у будівництві. Пішохідні нагрузки 24 години, можливість шлифовки паркету через 3 доби.

Однокомпонентный, на который ты клеил непосредственно. Uh, Ультрабонтека, да. Uh -huh. Этот клей тоже очень как бы мне понравился. Больше даже чем двухкомпонентный. Комфортно наносится. Гребеночкой протягиваешь uh -huh. на вот такой вот ребеночкой мы протягивали. И фанеру мы клеили на этот же зуб. И паркет на этот же зуб. Очень комфортно. По линии натягивали как бы клеечек, он хорошо ложится, очень такой мягенький. Классная дозировка у них получается разбита по пакетам. Два пакета по 7 килограмм. То бишь ты можешь сразу с пакета выливать это все. Это очень комфортно. Больше не нужно. Не спеша, все получается хорошо. Не надо шпатель использовать дополнительный, прям чтобы вытягивать с ведра. Так просто под корректировочку себе шпатель берешь и все. Ну да, и тягать надо 7 килограмм, а не 14. Да, 40. очень хорошо тогда. Комфортный клей, тоже запаха никакого прям нету специфического. Все хорошо с запахом. Что еще? Ну, комфортно работать. Держит, держит ли ребро клей? Э, ребро держит, да. И, э, 909 одна компонент, 955-й. Держит ребро, как ты нанес шпателем, как бы зубик тут сколько там где-то 3,5 мм. Угу. Он держит, ребро не расплывается четко для приклеивания самотов. Э, двухкомпонентник так же само, держит угу. очень хорошо ребро. Они такие похожие, похожие, э, комфортно работать еще компонентом, потому что он такой, э, тоже 40 минут ты можешь спокойно работать ним, как бы э, на сцепление хорошо работает. Угу. Когда ты первоначально придавил, если там что-то отошло вверх чуть-чуть, там и в течение там, 40 минут ты его еще раз прижал и все, и он держит на отлип. Угу. Как бы... Эффект присоски есть, да? Да, эффект присоски в нем присутствует. Пару слов про само дерево, про которое вы клеили. Какая Что это за дерево и какой размер. Это ваша. инженерная доска паркетная палисандр Размер 900 на 90. Это натуральное дерево. Очень. Красиво текстуры от темно-коричневого до фиолетового. Это можно заметить. Если ну, в данный момент оно такое еще матовое, мы его пошлифуем потом, забьем все там мелкие щели, которые там есть без этого никак, потому что это натуральная доска, это ну, без этого никак. Про расход этого клея 955 -го. сколько получилось? Расход получается у нас было одно ведро. Мы покупали в этой комнате 16 квадратов. Нам буквально не хватило его где-то на квадратный метр. Не более квадратного метра. То бишь расход четко, как указан в карте У нас под вот этот шпатель, который ну, рекомендует угу. производитель. Но четкий расход вообще. Рекомендовал ли бы ты эти клея для своих, например, коллег или для будущих заказчиков? Да, очень комфортные, хорошие клея. После того, как застыл там клей, да, он, особенно вот этот 955, он стал как резиновый. Угу. Как Я бы обучаю. он, сцепление у него, получается, будет постоянно такое, как бы плавающее. Если у тебя есть деформации, даже будет там, если ты мы клеили на фанеру, а вы будете клеить на стяжку, например, то она будет играть. Лучше использовать хороший клей, не сэкономить на этом денежку и потом спать спокойно и ходить, что у вас пол не скрипит через некоторое время. Нічого не переділувати. Схожість цих двох матеріалів в тому, що вони можуть приклеїти будь-яку деревину будь-яких розмірів до всіх видів основ і витрати клею у них також приблизно однакові. Відмінність цих двох матеріалів, по-перше, у комфорті в роботі. Для того, аби працювати двокомпонентним поліуретановим клеєм, вам потрібно змішати два компоненти та підлаштовуватись під час тужавління цього матеріалу, який є у вас у відрі. По-друге, якщо вам потрібна невелика кількість, то вам необхідно заморочуватись із вагами та дозувати ці компоненти, щоб, наприклад, замішати вам 3 або 5 кг цього матеріалу. Комфорт роботи однокомпонентного клею в тому, що він готовий до використання. Вам необхідно клею, наприклад, на 3 ряди паркету, здозували його з мішечка, розтягнули та працюєте. Якщо ви закінчили працювати, мішечок зав'язали та пішли додому. На наступний день прийшли, відкрили і працюєте. Вам потрібно кілограм, два, три, п'ять, немає різниці. Тобто це різниця у комфорті в роботі. По-друге, клей S-955 955 це однокомпонентний поліуретановий клей з додаванням силану, що дає така модифікація саме замовнику. Вона дає замовнику більший термін експлуатації самого клею по відношенню до поліуретанового клею. Термін експлуатації клею і відповідно термін експлуатації паркетного покриття. І, звісно, в ціні селанові клея на сьогоднішній день вони дорожчі, ніж полівертанові клея. Саме тому вам приймати рішення, якими користуватися клеями, більш дешевими, але менш комфортними або більш сучасними, однокомпонентними, готовими до використання та з великим терміном експлуатації. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава загісникам України! Пока.